немножко расчистили дорогу и поменяли место крепления лебедки. С той стороны большой пень, который сваливается. Ой, там какая-то палка застряла в колесе. Каким-то лесовозным дорогам ездим. Уже на вторую сопку заехали. Не знаю, куда дальше ехать. Карту попробовать посмотреть. Как спускаться будем, если обратно ехать, не знаю. Крутой довольно подъем был. На Эльке должна переключаться, она раз на вторую переключается. Газ отпустила, раз покатилась, чик на вторую. Что он может. Клон вниз. Нормально, да? Сюда горочки спустились. Сейчас он влево заедет.
там некуда спускаться. Снимай, куда мы едем. Есть там куда спускаться на самом деле. Сюда не поедем? Заезжал. Свое лицо покажи. Как ты есть.